За окнами зима. Метет снег, а у нас сегодня пробный экспериментальный формат. Под рабочим названием «Обсудим у камина». Сегодня хотелось бы вспомнить одну из моих любимых книжек братьев Стругацких. Можно сказать, даже самую любимую. Называется она «Отель у погибшего альпиниста». Я очень люблю перечитывать, переслушивать ее в зимние вечера. Хотя бы раз в год, когда за окнами метет метель, эта книга или радиоспектакль отлично подходят и сочетаются с антуражем и атмосферой вокруг. Про что книга, почему она так запала мне в душу и отчего так заходит зимними вечерами? Вкратце, по возможности с минимальным количеством спойлеров, расскажу для тех, кто не читал или не слушал аудиокнигу. Действие книги происходит в горах, в маленьком отеле, под необычным названием «Отель у погибшего альпиниста». Главный герой книги – Петр Глебский, инспектор полиции, у которого выдался отпуск, и он приехал отдохнуть и покататься на лыжах. Приятный отель, добродушный хозяин по имени Алекс Сневар, у которого есть пес Сарбернар и милая пухлая помощница Кайса. Также в отеле множество постояльцев. Тут и ученый-физик, и известный фокусник-гипнотизер, хамоватый бизнесмен со своей очаровательной, красивой и необычной женой, и другие персонажи, значимые для сюжета и повествования. Глебский заселяется в номер, наслаждается отдыхом, свежим горным воздухом, катанием на лыжах и посиделками у камина со стаканчиком бренди и философскими разговорами с хозяином отеля и некоторыми постояльцами. Буквально в первые дни в горах происходит обвал лавины, и снег засыпает дорогу. И уехать из отеля в ближайшие дни не получается. Это, конечно, не такая ситуация, как в отеле Overlook в Сиянии, где дороги были занесены до весны, но все же. Но лавина, засыпавшая дорогу, не самое страшное. В одну из ночей в отеле происходит странное убийство, и инспектору приходится забыть об отдыхе и взяться за расследование. В этом заключается завязка книги. Хотелось бы рассказать больше, но очень не хочется спойлерить. В этой книге собрано множество вещей, которые мне так нравятся. Например, детективная история. Я очень люблю хорошие детективы, особенно в классическом старом стиле. Плюс легкая мистика, которая лишь слегка приправлена в сюжет. Конечно же, антураж, атмосфера, горы, отель. Все это слегка напоминает любимые произведения типа «Сияния» или нуарные детективы в целом. А еще здесь присутствуют намеки на инопланетную тематику. Но не хочется рассказывать больше. Вообще в книге очень много всего. И подается это аккуратно и не смешивается в винегрет. Тут есть и таинственные пропажи вещей у жителей отеля, и странные то ли видения, то ли галлюцинации у некоторых постояльцев. Например, есть момент, когда один из героев обнаруживает мертвого человека, а спустя некоторое время выясняется, что этот человек жив и здоров. Короче говоря, здесь очень много разных фишек, сюжетных ходов и линий. И что удивительно, это все подается непринужденно, легко и увлекательно. Ощущение, словно читаешь или слушаешь классический легкий детектив с легким налетом мистики. Любителям аудиокнижек я очень рекомендую послушать именно радиоспектакль «Отель у погибшего альпиниста». По сути, это та же аудиокнига, только со звуковой обработкой и большим количеством актеров дубляжа, которые озвучивают ее по ролям и озвучивают просто превосходно. Просто зацените короткое вступление. Книга написана в далеком... Хотя нет, не так. Книга написана в очень далеком 69-м году, но легко проходит проверку временем и читается, словно написано в недалеком прошлом. По книге снят фильм в 79-м и записано несколько зарубежных спектаклей примерно в то же время. Но ни то, ни другое, ни третье не заслуживает просмотра даже для трушных фанатов этой книги. Эти произведения, так сказать, искусства, не проходят проверку временем, в отличие от книжки. Хотя большой вопрос, проходили ли они проверку качества в годы съемки. Но не будем о грустном. Хорошо, что есть книга, и она не устаревает, а умело продолжает дарить приятные эмоции, даже после 3-5 прочтения. Есть еще очень большой плюс у этой книги, особенно для тех, кто ценит время и у кого катастрофически его не хватает. Книга небольшая, ее легко можно осилить за вечер, а радиоспектакль идет в районе 4 часов.
Так что любителям мистики, детективов, творчества Стивена Кинга, братьев Стругацких, советских персонажей и антуража в целом. Если вы хотите погрузиться в ретро-атмосферу, засыпанную снегом, ламповый вайб, где звучат философские разговоры у камина про жизнь и вселенную, а вокруг происходят таинственные события и расследования. Если вы каким-то образом пропустили эту книгу, как я в свое время, очень рекомендую. Наверняка она вам понравится. Что ж, а на этом пробный формат под названием «Обсудим у камина» завершается. Всех с наступающими праздниками!